Так, доброе утро. 27 декабря 2022 года. Погода города Санкт-Петербург. Сейчас 7 часов 40 минут. Минус 8 градусов. Ну, морозит, все подморозило. Снега что-то очень мало. Видимо, как-то тает. Он потом подмораживает, тает, подмораживает. И по факту нету снега. В общем, собственно, вы идете по льду читать. В основном везде очищено. Вот, но где не очищено, я говорю, идете просто по льду. Значит, все бы ничего, погода прекрасная, если бы не один но. Просто леденящий, морозящий, обжигающий ветер. Вот он, конечно, приносит определенный дискомфорт. Просто учитывайте, это леденящий, просто леденящий. А так в целом все хорошо. Небо, правда, опять затянуто. Сегодня, наверное, будет пасмурно. Будем надеяться, что, в принципе, если ветер уйдет, то будет очень здорово и комфортно. Так, сегодня у нас, не могу не пройти мимо, сегодня День спасателя. День спасателя – потрясающая, ответственная работа, благодаря которым людям, кто этим занимается, очень много людей как бы спасается, да, из серии спасает, помогает им. Поэтому очень, очень красивая, добрая профессия. Поздравляем их. Я выделяю, значит, как всегда, Шивы все Ваня. Это сегодня у нас день фруктового пирога. У меня вообще такой, не знаю, фруктовый. В принципе, шарлотка же тоже, наверное, фруктовая. Это яблоки. Можно персики туда положить. Вот, поэтому постарайтесь, может быть, сегодня, если не купить, то хотя бы шарлоточку какую-нибудь сделать. И, собственно говоря, отпраздновать этот праздник. Всем спасибо, хорошего дня.